расстилаем энергофлекс, предварительно убрав помещение, подвенечек, все чисто. Это надо было сначала. Один, а потом. Совмещаем квадратики. Склеиваем липкой лентой. Чем мы будем укладывать трубу? будем укладывать по кругу Представим, что черная линия это стены заводим трубу подачу через 15 сантиметров и ее по кругу. далее откладываем 40 сантиметров от подачи заводим Делим таким образом, чтобы у нас таким образом у нас падающие результаются собравки, что способствует равномерному прогреву. Набили пильцы. И от места, где у нас расположен коллектор, подводим в тепло помещение, в помещение Набиваем клипсы по периметру помещения ступиц сантиметров 15-20. Мы здесь набили, набили уже все сразу. Вы можете это делать постепенно. Комната большая, поэтому разделили на две зоны. Квадратных метров заходим через одну, потому что в этом месте у нас будет выходить обратно. Вообще не рекомендуется использовать для одной зоны теплого пола трубы длиной больше 80, максимум 100 метров. вот аккуратненько сгибаем, чтобы не поломать трубу. Соответственно, чем уже расстояние между трубами, сложнее сделать это закругление. И возвращаемся. Закончили мы первый контур. Вот как это будет. У нас получается, подача с обратной идет через одну. Вот подача в этом месте закрепляется. И уходит в обратную сторону. Заводим подводящую трубу для второго контура. Теплых вот полов в этой комнате. Здесь оставили предварительное место для подводящей трубы. И рядышком на одинаковом расстоянии раскатываем. Вот что у нас получилось. Все ровненько, одинаково. Здесь подводы мы расширили тоже на расстояние теплых полов, используемых целях экономии, как в качестве обогрева коридора. Вот, чтобы делать отдельные зоны, конечно, можно их сместить поближе к стеночке, спрятать их в теплоизолятор чтобы коридор у нас был отдельный, чтобы его можно было выключить или включить, независимо от комнат. Ну, все, и там на коллектор. Стяжку заливаем таким образом, чтобы над трубой было минимум 2 сантиметра еще. В стяжку обязательно добавляем пластификатор по пропорции и по периметру приклеиваем либо специальную демпферную ленту, либо, как в нашем случае, можно нарезать полосками подложку толстую, либо сантиметровый фенопласт.